Так, ну давай, ты где будешь доставать? Попрыгунчики не хочешь? Не, у меня есть. Так, вот нас показывай, какие монеты, 4 штуки, да? У врачей набрали. Так, ну давай, удачи тебе. Пока. Лови, только когда прокрутишь, лови. Монеты папе можешь дать, а то ему неудобно. Давай. Опа, Есть. ты там. Чуть не Какой пойму. обруч какой-то. Ну ты следующую доставай, потом посмотрим. Браслет, который светится в темноте. Браслет, который в темноте светится, Ленька. Круто, летом будешь носить. Здорово. Как ты любишь. Давай, вторая попытка. Так, лови. У тебя сегодня все зеленые, смотри. Еще браслет. Серьезно? Розовый? Сонечке подаришь? Да. Розовый для Сонечки. Там, по-моему, только браслет. Давай. Чё, какая-то игрушка. Вот, видишь, здорово, игрушка Потом получилась. посмотрим. Давай, Последняя монета. удачи. А может попробовать? У тебя попрыгунчиков куча У уже. меня нет, у меня нет. Ну У куда меня ты один их дел-то? пока. У меня один. А зачем закрывать тут это? Давай попадай туда. Та-дам! Попрыгунчик. Желтый. На-на-на. Поздравляю. Сколько? Удачный шопинг в здоровенке. Да.